Итак, всем привет. Вот такой вот у нас скрип на форте появился. И периодически урать звери. Короче, ладно. Вот такой вот скрип. Что делаем, значит? Хер его знает, где он находится, но мы начинаем искать задней подвески. Говорят, что надо лубриканты какие-то, ребят. Вот взяли вот таких вот масленок пару разного размера. Дрель. И будем сверлить. Сейчас я уже начал здесь сзади в маятнике. Я начал сверлить вот посерединке. И туда будем вкручивать. Оно сверлится до тех пор, пока не провалится как бы до оси. Там сухо. Смазки я там не вижу. Вот. И сейчас сюда врежем масленочку. Вот. Съездил, купил мячик 6 на 1 миллиметр. И да, тут меньшую масленочку попробую врезать. Сейчас этим мячиком будем нарезать. Маятник толщиной миллиметров 5, хороший, толстый, толстостенный. Сейчас буду пробовать нарезать в нем резьбу. Получилась вот такая. Продолжаем эпопею. Врезка масленки ничего не дала. Начали прокачивать, оно, видать, там есть отверстие вот здесь вот в маятнике. Сюда начало давить, а сюда не выдавило ничего наружу. Вот снял маятник, дальше. Так смажу сейчас в рукопашную и все. И соберем. Скрип был именно в этом месте, в маятнике.